года в год юбилей каменской сечи отмечали 1 мая но в связи с тем что в этом году на 1 мая припала пасха потом у нас было 9 мая и в связи с тем что наш легендарный атаман кость гордиенко погиб именно 14 мая мы посоветовались с казачеством и приняли решение перенесли эту дату с 1 на 14 конечно некоторая часть казаков пришла и уделила внимание Кость Гордиенко непосредственно там 2 часа, как это было изначально. Но ну, основное, основное мероприятие мы принесли на 14. -е. Как видим, я думаю, что оно у нас получилось. Практически на сегодняшний день мы имеем гостей со всей Украины, со всей, с, э, буквально с каждого э, части нашей большой Родины Украины здесь есть представители, здесь есть казаки из Запорожья, из Кировограда, есть здесь гости у нас из Киева, из Западной Украины есть гости, есть здесь молодые казаки триоты это подрастающее наше поколение, это наши дети, есть казаки, это наши бойцы, если вы видели, здесь есть и, как говорят, обстрелянные бойцы, это айдаровцы, то есть ребята, в которых действительно течет не только кровь наших прародителей казаков, но и дух. На самом деле это очень важно, что мы имеем такие мероприятия, что у нас именно на Херсонщине есть вот такое замечательное место, как Каменская Сич. Вы знаете, я всегда говорю, что Херсонщина с позиции исторической, она очень многогранная. Да? То есть в каждом районе выделены какие-то определенные периоды истории становления украинского государства. Но если мы посмотрим на Береславщину, то я могу смело заявить о том, что именно Береславский край, он является центром казац казацкой славы. И вот мы сегодня с вами находимся, стоим практически в самом центре Каменской Сечи. Это место настолько уникально, оно единственное в Украине по ну по всему, по месторасположению, по э, э, структуре, по всему тому, что здесь находится. Э, сегодня мы проводим огромную работу связанную с Каменской сечью. Параллельно с историческим памятником мы сегодня занимаемся созданием природного заповедника, природного парка Каменская сеч. Под него уже сделан предварительный землеотвод. Это около 13 тысяч гектар земли. То есть это отошли основные балки. Вот здесь у нас балка Новокаирская и здесь у нас балка Миловская. Этот природный парк, он захватит, в принципе, практически, можно сказать, три района. То есть вот Переславский, немножко у нас здесь граничит с нами Воронцовка, и заходит он на Великолександровский район. Буквально 20 лет тому назад на территории... Береславского района, в частности в Качкаровке, местные жители насчитывали до 300 голов оленей. Я еще буквально лет 10 назад помню, вот мы считали порядка 25-28 единиц оленей было. То есть при создании этого парка мы надеемся, что природный и животный мир мы восстановим, он вернется обратно сюда. Параллельно у нас есть огромные планы по восстановлению этого исторического памятника. На сегодняшний день есть проект разработан. Каплички. Она э, имеет размеры 6 на 6, но прежде нам нужно согласовать наши действия с э, Хортицей, чтобы мы определились, в каком месте можно будет это построить, изучить это место, потому что на самом деле э, эта земля, на которой мы сегодня с вами стоим, она хранит огромную историю. И прежде, чем здесь что-то строить, мы должны познакомиться с этой историей. Привлечь сюда экспертов, науку, историков. К следующему году у нас будет больше времени подготовиться. И э, огромным подспорьем сегодня историкам, патриотам является наш губернатор Андрей Анатольевич Гордеев. Это человек-патриот, человек, который действительно переживает за э, будущее нашей страны, за будущее Херсонщины. Я думаю, что при такой поддержке областной администрации мы достигнем очень многого.